снова стоишь одна у зеркала, не накрашена. Пытаешься выглядеть на все сто, но поверь, мне все равно. Нравишься такой, какая ты есть. Этих дней с тобой не счесть. Смой скорее свой мейкап. Ты лучше всех, это факт. Замедляется время вокруг. Чувствуешь прикосновение моих рук. Все препятствия на нашем пути снесу. И с тобой навсегда рядом быть хочу. Я примитивен и банален, да-да. Я примитивен и банален в текстах. Но бесконечно буду повторять эти слова. Красивая, самая, единственная, нежная, изумительная, яркая. Вновь ослепляешь ты меня своей улыбкой, милая. Рядом с тобой навсегда я. Твои волосы словно волны, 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 волны. Вновь меня с собой забирают волны страсти, любви. Волны, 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 волны. Тихий берег моря, я и ты. Накрывает нас снова волны, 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 волны. Вновь меня с собой забирают волны страсти, любви. Волны, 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 волны. Тихий берег моря, я и ты. Длинное черное платье сегодня на тебе. Даже целую вечность рядом быть с тобою мало мне. Секунд, минут, часов, недель. Время плывет еще быстрей. Появилась внезапно здесь ты. Теперь его можем остановить. Закружила ты все вокруг. Волны эти бесконечные, готов тонуть. И нырять не постоянно я берегу. Каждое мгновение рядом с тобой не вру. Поверь мне, не устану говорить тебе и повторять бесконечно, бесконечно о том, что ты красивая, самая, единственная, нежная, изумительная, яркая. Вновь разлетаешь ты меня своей улыбкой, милая. Рядом с тобой навсегда я. Твои волосы словно волны, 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 волны. Вновь меня с собой забирают волны страсти, любви. Волны, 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 волны. Тихий берег моря, я и ты. Накрывает нас снова волны, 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 волны. Вновь меня с собой забирают волны страсти, любви. Волны, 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 волны. Тихий берег моря, я и ты. Денис Джен в студии. Хорошего утра, Денис. Привет. Доброе утро. Привет. Спасибо тебе большое за то, что поднял настроение такой песни, лиричной. Я прям представляла, что ты поешь мне, а не Маше. А там про другого цвета платье было. А, скажи, пожалуйста, ты же совсем молодой, тебе 19 лет всего, но ты уже музыкант со стажем, да? Ну вот давно увлекаешься искусством? Когда ты начал-то? С раннего детства. Вот со скольки? Да. Со скольки? Ну, 5 лет начал. То есть совсем, что ты делал, да, в 5 лет? Просто петь начал. Понял, что... Сам? Или начал заниматься? Мне сказал отец, что в ноты попадаешь. Пора? И ты такой, да! Можно начать уже этим заниматься. Ну, мы знаем, что ты поешь и в группе, правда? Да. И сольно. Что больше нравится? Тебя никто не слышит из твоих коллег сейчас. Они спят. Раннее утро. Не, все одинаково нравится. И так, и сольно, и с группой. Нравится. А в группе нет. Сколько человек? В группе 5 человек. Но ты один солист? Или 2 солиста, человек? Есть еще один парень и девушка. Угу. Да, поем втроем. Ну, они в ноты попадают? Да, все попадают в ноты. Ну, отлично. Никогда не фальшивим. А еще вот какой вопрос. Ты не только поешь, не только исполнитель, ты пишешь песни, более того, ты делаешь сам аранжировки, да. Ты сам все это вплоть до сведения. Если зрители не знают, это вот когда песня уже вот практически готова, ее нужно свести. А почему сам? Нет специалистов у нас хороших или что? Почему сам?
Если я могу сам, зачем кого-то просить, тем более... Тебе интересно, это, да? Мне это интересно делать самому, саморазвитие. Круто. Это очень круто, очень занятие такое, конечно, трудоемкое, но того стоит. Абсолютно, конечно. Точно. Дэн, спасибо тебе большое, мы тебе желаем удачи. Знаю, что ты не с одной песней к нам пришел. Да. А исполнишь еще одну? Да, друзья, конечно. Денис Дженкс, тебе хорошего утра. Мы приглашаем тебя на нашу сцену. И прямо сейчас еще одна композиция. Просто представь, что этот мир как самолет. Два пассажира, два пассажира, только два пассажира. Вместе можем покорить просторы этого мира, этого мира. Просто представь, что этот мир как самолет. Два пассажира, два пассажира, только два пассажира. Вместе можем покорить просторы этого мира, этого мира. Я не романтик, не пишу стихи, не ношу подарки, не дарю цветы. Из-за ним окутала, окутала меня. Я парю над землей, мой путь освещает лишь она. Набирая номер снова, не, мне не нужен никакой повод. Просто хочу услышать твой голос, просто хочу услышать твой голос. Нет, я не буду здесь так многословен, нет, я не буду здесь так многословен. Рядом с ней океан души моей, больше не обесточен. Волнистые локоны ветром развеяны, глазами сверкаешь, и губы очаровательны. Но расстояние не дает чувствовать дыхание твое и аромат. Просто представь, что этот мир как самолет, и мы два пассажира. Два пассажира, только два пассажира. Вместе можем покорить просторы этого мира, этого мира. Просто представь, что этот мир как самолет, и мы два пассажира. Два пассажира, только два пассажира. Вместе можем покорить просторы этого мира, этого мира. Забудил всю Кубань, друзья. Это и другие интервью вы легко можете посмотреть на сайте нашего телеканала Кубань24.tv.